Спускаемся дальше. Сад Шевченко, внимание, он сейчас в работе. Альтернатива парку Горького. Если парк Горького это полностью аттракционы для детей, вот Сад Шевченко планируется сделать. Ну, кто был в Нью-Йорке, знаете, есть там центральный парк. Там нет ни аттракционов, ни пивных, ничего такого плохого. Чистый парк для парков. Отличное место. Здравствуйте, моя фамилия Ракич. Мне очень приятно присутствовать на этом круглом столе. Я ваш выпускник. Я выпускник ХИСИ. Сейчас я депутат городского совета, в прошлом участник АТО, строитель, инженер технического надзора. У меня вопрос к главному архитектору такого порядка. Очень интересно, очень интересно ваше мнение о том, что сейчас вы сказали о парке Шевченко, как о будущем парке, в котором будет только зеленая зона. Мы сейчас, как депутаты, на прошлой сессии фактически приняли решение депутатским корпусом при голосовании. Не все были за, кто-то воздержался против выделения, по поводу выделения земли под строительство объекта в парке Шевченко. Что это будет за объект? и как он увяжется с парком и с оперным театром. Спасибо большое. Спасибо за Вы знаете, давайте профессионально разговаривать. Раз здесь сидит в таком институте, раз вы выпустили, да. грамотно и правильно говорит Сад Шевченко, Шевченко. Ну, это так. Будьте Значит так. Все, это делается в саду Шевченко. Вы знаете, если сегодня по нему погулять, там продается пиво, на прокат какие-то сомнительные там, велосипеды, ну и он в ужасном сегодня состоянии. И дорожки, и прочее, прочее, прочее. я вам хочу сказать, что в свое время было предложение построить там дельфинарий. Знаете, да, какие дельфинарики? Я не скрою. Первое предложение, когда я его услышал, я был категорически против. И я сказал, Харьков что, морская держава? Какие дельфины у нас тут в Харькове? И мне пришлось поехать в Одессу и все разобраться, что дельфинов там не ловят, а их лечат, вылечивают. И когда дельфина нельзя выпустить в море, он остается только такие дельфины там есть. Вода там совершенно не взятая из моря, а сделана искусственно, потому что это гораздо лучше. Знаете, как вот кислородные подушки людям делают и прочее, прочее, прочее. И посмотрев э, на это, я, ну, как участником создания хакер-дельфинария, почему я это говорю на поставленный вопрос? Все, что можно будет убрать из сада Шевченко, Будет убрано. Ничего лишнего там не, не поставить. А что подразумевается, мы будем задать вопрос, а что значит то, что может убрать? Вот я вам приведу пример. В свое время, когда перестал быть Советский Союз, все подумали, что Харьков накрылся. Внимание. И можно раздавать землю вдоль проспекта Гагарина. Раздавать, раздавать. Суть. А теперь, когда Харьков все-таки поднимается, и мы туда собираемся метро прокладывать, то ли в сторону одесских, выясняется, что там большие проблемы, потому что всегда многим отдана надолго, и это целый очень серьезный такой момент. То же самое и в саду Шевченко. Ничего ненужного там построено не будет. И все, что можно расчистить, не зря я привел такой знаменитый на весь мир Национальный парк центральный в Нью-Йорке постараемся сделать так, чтобы там было хорошо. Потому что, когда говорили про парк Горького, тоже не все были довольны. И когда новую дорогу, дорогу прокладывали, тоже не все были довольны, хотя этим все пользовались. Ко мне? Я, я же не, от, я не услышал ответа, я прошу прощения. Что именно, что именно будет, что именно будет парке за оперным театром и как оно увяжется в ансамбле от парка сада отдыха скажите, пожалуйста, вы же депутат? я депутат вы проголосовали я был против так я скажите, услышать... пожалуйста, вы были на комиссии? конечно вам я был... все. я прошу прощения я сейчас не хочу вступать в дискуссию вы скажите присутствующим что же будет за оперным театром в саду Шевченко, где харьковчане, как правильно вы говорите, будут отвечаю, отдыхать с семьями. Отвечаю. Спасибо. На сегодняшний день эта тема, сад Шевченко, в работе. Это все равно, вы знаете, сейчас в работе зоопарк. Я не смогу рассказать четко, ну, как сказать, в каком месте какая будет клетка и для какого животного на сегодняшний день. Это в работе. Точно так же в работе и... А что хотят сделать? Что... Я вам скажу один момент. Вот я сейчас скажу. Дорогие друзья, у нас же сегодня не пресс-конференция, а круглый стол. Мы, что такое это принципиальное различие? Круглый стол – это когда каждый может высказаться, что хочет сказать. А мы сейчас потихонечку это превращаем в пресс-конференцию. Это, наверное, не совсем правильно. Я иногда присутствую на составе городского совета, как начальник управления. и я понимаю прекрасно, что есть вопросы. но давайте сделаем так. Вот вопросы, касающиеся сессионных моментов, вы обсуждаете в совете. Это не сессионный Показывай, момент. Секундочку. Вопросы, касающиеся стратегии развития, на последнем круглом столе. Мы сейчас можем долго и нужно ходить по кругу, выяснять, взять там планы. но это не так это же И есть стратегия. стратегия. Есть стратегия. Есть стратегия. Вопрос, что конкретно будет построено, вот конкретно, ну, конкретно. я же об этом говорю, это стратегия... Стратегия будет написана. парка э, Сада Она планируется, если мне память не изменяет, до 18 -го года. Да. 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 Вот, то есть она будет Под нее есть целевая программа, вы это тоже прекрасно знаете. Есть проект. Вот это будет учитываться в самой стратегии. Большим куском, большим объемом. По детализации, пожалуйста, вы напрямую подойдете, вы как депутат не имеете права, даже вот если просто были Да я просто депутаты. хочу, чтобы общественность услышала, что же будет в, по выделенному участку земли жилстрою строю один, построена за оперным театром. Вы депутат, вы да, вы смотрели документы. Я прошу прощения, я хочу, чтобы ответил главный архитектор на конкретный вопрос, Хорошо. что будет построено. Я не срываю ничего. Давайте, давайте так. После, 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 хорошо. Я вам скажу, да. что было правильно, ничего я не срываю. Официальный запрос. Вы знаете, Ванси я вы привык, я привык, я привык. Смотрите, я, я участник боевых действий в зоне АТО. Сейчас я участник боевых действий э, на войне, которую развязало соседнее государство. Так вот, я хочу со всеми общаться глаза в глаза. И для меня запрос-ответ – это как раз общение. И я прошу прощения, я бы хотел, чтобы действительно вы, как уважаемый Ариапах, ответили на вопросы, которые касаются кон конкретно стратегии. А стратегия ⁇ это будущее города Харькова. Я сессионных вопросов здесь не поднимаю, вы извините. И я бы очень хотел потом после нашего крыла стола в принципе, с вами пообщаться. Спасибо большое. Извините за вопрос. Спасибо большое. Спасибо большое. Спасибо большое. Спасибо. Спасибо. А также... Я прошу прощения. Да, Спасибо. Вы вот просто поймите правильно. У меня уже было проведение меня... 11 группных столов. Мы задерживались 3,5 часа. У меня будет еще много вопросов. Да, я строитель, пожалуйста. я очень квалифицированно буду задавать вопросы. Я хочу, пожалуйста, вы Спасибо. задавайте вопросы. Спасибо. Спасибо. У меня просто такая. Давай Спасибо.